Поскольку я работаю со временем, поэтому я о себе рассказываю в несколько ином ракурсе. То есть я считаю, что когда человек приближается к этой земле, он должен выбрать своих родителей, он должен выбрать то образование, которое ему даст максимальное раскрытие. Поэтому родителей я себе выбрала посредине Советского Союза на Урале. И затем решила стать астрономом. Это было ближе к звездам, это было ближе к той памяти, откуда я сюда пришла. Поэтому, получив это образование, я чувствовала себя очень адекватно внутри самой себя, но достаточно сложно среди других людей, потому что специальность оказалась очень редкой. Это сейчас к ней поворачиваются многие. Вот сейчас о вспышках на Солнце говорят, их фиксируют. И из всех звезд я выбрала Солнце и стала с ним работать. С солнечным ветром, солнечными пятнами, работать с солнечными вспышками. А дальше мне стало очень интересно узнать, а как человек реагирует на звезды, каков человек, как он зависит от Солнца, и фиксирует ли он эту зависимость, которая сверхочевидна и доказана многими моими предшественниками, как правило, одиночками. Поэтому для рождения я выбрала старые горы, где не бывает землетрясений, где достаточно спокойное состояние атмосферы и где резко континентальный климат. Мне так было удобнее знакомиться с этой планетой. Я даю по-разному свои звездные знания, которые набрала. Я собираю разные аудитории, я работаю на разных языках. То есть моя задача рассказать о времени как таковом. И когда я стала искать предшественников, есть ли еще кто-то, кто занимается временем, я не нашла живущих и нашла только одного астронома, которого затерзали в свое время. И после этого объехала все места, где он когда-либо был, и увидела след. Его не любят, его до сих пор никто не любит, не признает, и даже в своей собственной академии Санкт-Петербургской вдруг я слышу: если вы о нем, то мы с вами не разговариваем. Поэтому мне нужно было узнать, на что я могу опереться в этой жизни. И я почти не нашла живых, и нашла только, что все, с кем он когда-либо общался, стали жить интересно. Тогда объехала все обсерватории. Я посетила сейчас более 100 стран. Я встречаюсь на всех уровнях с разными людьми. И каждый раз я должна сохранить свою собственную жизнь. То есть я не меняю свою жизнь как таковую. Я все время делаю одно и то же дело, только делаю его в разных ракурсах. И с каждым человеком пытаюсь найти общий язык в зависимости от его подготовки, насколько он способен воспринять время. Время живет внутри мозга человека. Мозг человека есть некая пустота. И когда я заявляю на научных конференциях, в разных кругах, что главное, вы должны найти параметры своей пустотности, и тогда вы ощутите время. А дальше все зависит от языка окружающих, как им передать и что им передать. Она всегда внутри звучала, поскольку я ощущаю время и считала, что остальные его тоже чувствуют. Не просто как календарь, они чувствуют течение времени внутри собственного мозга. И потом, к сожалению, убедилась, что они не чувствуют этого, они проходят мимо. И для них это нечто совершенно умозрительное и прозрачное. И тогда я стала как бы переходить на другой уровень общения. Я тоже стала ощущать что-то энергетически, что-то информационно, стала знакомиться с людьми на разных пластах их бытия и сознания. Но мне всегда хотелось им передать чувство времени. Тем более это то, что сейчас просто жизненно необходимо. Ведь все уже произошло. Энергии мы освоили, и практически они закончились. Информационное поле настолько сейчас занято, что практически не пробиться чему-либо новому. И нужно сейчас совершенно новое восприятие жизни. Новые энергии придут только из времени, новая информация придет только из времени, и новое пространство родится только из времени. Иногда я себя ощущаю просто пионером чего-то, если говорить старой терминологией нашей страны. И всегда ищу тех, кто хотя бы ощутит время точно так же. В
том, что он не ощущает время, тем, что он не бережет время. Он постоянно кричит: мне не хватает времени, я не успеваю то, не успеваю сё. И тут же попадает в ловушки. Он попадает в ловушки или старого, или попадает в супермодного. То есть человек не ценит сам себя. Он себя разбрасывает во все стороны, и от этого он становится и сам очень неустойчивым. Ему нужно то одно, то другое, то третье. Вот я когда ощущаю время, вот представьте сейчас вместе со мной, что есть время, это срок, отведенный нам жизни, и мы ее сами способны наполнить событиями. Но если мы этого не делаем, тогда наполняет кто-то другой. И получается, что современный человек сам не способен заполнять собственную жизнь событиями, и кто-то за него это делает. А на кого же он уповает, как он это называет, это только дело терминологии. И основная проблема человека, конечно, неспособность работать в собственном времени и неспособность организовать свою собственную жизнь. Конечно, перед русскоговорящими мне выступать легче, и даже не потому, что они понимают язык, а там нужно работать с переводчиком, прежде всего потому, что они пустотны изначально. Русские отличаются от всего мира тем, что в них уже внутри мозга заложена пустота. Поэтому, когда я работаю с русскими, они умеют учиться, у них мозг организован, мозг тренирован, и не нужно делать большие перерывы. Иногда зал сидит уже 6 часов, никто не выходит никуда. Я говорю: может, прервемся? Они мне говорят: нет, не нужно, нам интересно. Они очень работоспособны во времени. А когда в других странах, особенно в европейских странах, они, как правило, 45 минут – это предел, когда их мозг может быть напряжен и пустотен. И обязательно нужно минут через 30 что-то предлагать, чтобы они посмотрели танец, послушали песню. И когда я начинаю беседовать с их журналистами, иногда отделываюсь даже шуточным ответом, что у нас хорошо развит мозг, а у вас хорошо развитое сердце. Поэтому вы меня поймете чуть позже, но все равно полюбите уже сейчас.